Всем привет, дорогие друзья, и с вами Вика Кэт. Мои видео не выходили с 31 декабря, хотя я снимала видео про Жизу, меня снимала Милена, а Милена фиговый оператор, без обид, если ты смотришь это видео, потому что я знаю, что она смотрит мое видео. И эта рубрика «Вызов принят», а видео Жиза не выйдет. Еще я планировала выпустить клип, но этот клип был с Миленой, с Кристиной, ну, естественно, со мной. И дело в том, что Кристина сломала палец. А в видео очень много резких движений. Тем более мы хотели выпустить два клипа сразу. Но так получилось, что все провально. Я снимаю напротив окна, поэтому если у меня будут проблемы со светом, в этом буду виновата не я, а окно. Итак, первый вызов мне задает Олеся Судакова, который говорит, чтобы я изобразила тюленя. Я не знаю, чем отличается тюлень и морской котик. В принципе. Давайте изображу. Типа так надо. Что? Я тюленчик, я не знаю. Я тюленчик. Я тюлень. Я не знаю. Следующий вызов. О нет, не разряжайся. У меня же вызовы на телефоне. Итак, следующий вызов мне зовет Алиса Овсянникова. И говорит мне, чтобы я спела песню Fuck you. Подождите секунду. Я не знаю, я знаю только припев типа Fuck you, fuck you, fuck you. Следующий вызов мне задает Даниил Бобер. И говорит, чтобы я станцевала под соку-соку бачи-бачи. Давайте. Поехали. Простите, что я снимаю в таком неудобном месте. У меня тут временные неполадки с освещением. Сейчас я буду танцевать соку-соку... Подождите. Так, захожу. Вот сейчас включу. Подожди, я не могу. Секунду. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perna com a mão, pode ser na mão com a mão. Quem embola sem enrola, preste muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta. Se trocar, se bater fora, bobeou, a gente erra. Tá na hora de treinar, vou fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, бate. Итак, следующий вызов. Этот челлендж мне задает Настя Мордвинцева и говорит, чтобы я выбила из подушки перья. Прости, но у меня нет подушек, в которой есть перья. Следующий вызов. Ксюша Ядренцева, полежи на кровати с поднятой ногой 20 минут. Это невозможно. Следующий вызов. Облизни локоть. Окей, запросто. Окей, вот. Вот, пожалуйста. Все, лизнула. Поехали дальше. Дарья Верескун написала: расскажи хотя бы одну скороговорку, и будет еще ролик про вызов. Да, еще будут ролики про вызовы, и поэтому не переключай. Ждите, короче. Итак, я знаю одну скороговорку про 3 китайцев. Слушаем. Окей, сейчас.
Жили-были три китайца, як, Синдрак, Цидрака, Кони. Жили-были три китайки, цыпа, цыпа, плим-помпони. Вот они переженились, як на цепи, як Синдрак на цепи-дрипе, як Синдрак, Цидрака, Кони на цепи-дрипе, плим-помпони. Вот у них родились дети, у яка цепи шах, у як Синдрак, цепи-дрипе, шах-шарах, у яка Цидрака, Кони, цепи-дрипе, плим-помпони, шах-шара-шабум. Вот. Следующий вызов. Пукни. Этот вызов мне задала Лиз Оуфтер. Что... Окей, я выполню этот вызов. И на этом все. Мои вызовы закончились. И если вам понравилось это видео, а оно вам должно понравиться, то тогда подпишитесь на мой канал и поставьте лайки. Всех люблю, целую, пока!